Черный клевер закончился! А ты подписывайся на меня и мой телеграм-канал. Лучшие аниме-новости только тут. Путешествие Асты подходит к концу. Фэнтезийная манга «Черный клевер» закончилась 3 последними главами. Они вышли в весеннем выпуске журнала Jump Giga, который опубликовали 1 мая. Самой последней стала 392 глава истории. «Черный клевер» публиковался более 11 лет. Серия стартовала в еженедельном журнале Weekly Shonen Jump в 2015 году. В 2023 манга перешла в выходящее ежеквартальное издание Shonen Jump Giga. Создателем «Черного клевера» является Юки Табата. На данный момент его работа собрана в 37 томах. Следующий сборник станет последним и выйдет 4 августа. Общий мировой тираж серии превышает 24,5 миллиона копий. А ты подписывайся и ставь лайк.